Я приветствую вас, представители знака Зодиака Телец. Таро прогноз. Узнай будущее. Прогноз Таро на полгода, на первую половину 2025-го, первое полугодие. Давайте с вами узнаем, на пороге каких событий вы стоите или на пороге каких новостей. Будем милосерднее к самим себе. Жизнь не бывает полностью предсказуема, и полгода не такой уж и большой срок. Это, по сути, наше ближайшее будущее, и, может быть, вы что-то будете видоизменять, корректировать. Мы с вами достанем 6 карт, по одной карте на месяц, и будем рассматривать карты с позиции позитивной психологии на колоде добра. Итак, как изменится ваша жизнь за эти полгода? Каковы энергии будут каждого месяца, или что идет в вашу жизнь? Давайте узнаем. Заглянем через карты Таро в будущее. Рассмотрим, какие энергии во Вселенной будут присутствовать с той позиции, что вам помогает, что способствует вашему успеху или что вы сумеете преодолеть, решить, согласовать. И первую карту мы с вами достаем январь. И даже если вы меня смотрите в январе, и кто-то может подумать, что поздновато, да, я планировала сделать этот расклад намного раньше. И вы, кстати, можете найти в плейлистах за прогнозы за предыдущий год, даже за 2023, посмотреть, сравнить, насколько это перекликается с событиями вашей жизни. Возможно, тогда этот прогноз на 2025 год, первое полугодие, вам будет ближе и понятнее. И все же январь у нас продолжается, поэтому некоторые энергии, они все равно присутствуют. Вот что до конца месяца вы сможете осуществить, или какие вообще, опять же, энергии идут в вашу жизнь, что нового идет на ваш порог, что пытается, может быть, изменить вашу жизнь, что вам нужно учитывать. Вторая карта – это февраль, март, апрель для тельцов, энергии мая и июнь. Итак, карты у нас уже готовы. Что же для вас январь, король Земли? Вообще это вы сами, ваша собственная энергетика и ваши, главные задачи. Причем, ну, пожалуй, по этой карте могут как раз и проходить те задачи, которые больше касаются каких-то материальных воплощений. Может быть, эта карта будет еще и говорить о том, что у вас есть некоторые вопросы в решениях с банками или в высоких инстанциях, потому что статусная карта. Для кого-то из вас это ваш партнер по браку, ваша семья, вопросы семьи, вопросы вашего дома. Сама по себе энергетика очень добрая. Вы знаете, чего вы хотите четко. И, в принципе, ну, как план какой-то ваших действий, он как раз и будет развиваться в большей или в меньшей степени, но, тем не менее, по тому фарватеру, как вы это предполагали. Или, мои дорогие тельцы, может быть, произошло какое-то событие, допустим, да, которое вас заставило, ну, несколько даже скорректировать планы. Но здесь все равно по королю Земли, повторюсь, это ваша карта и ваши энергии, поэтому хоть камни с неба. Телец тут правильный фарватер или в правильном русле движется, знает, как что делать, чем заниматься. Вы прочно стоите на земле. Январь месяц может быть для кого-то из вас решениями важных вопросов по части как раз недвижимости. Уран в вашем знаке заканчивает свое ретроградное движение, поэтому и вы можете еще в январе завершать некоторые вопросы доброй и уверенной энергии января. Давайте узнаем, что же у вас на февраль. А вот здесь это карта будущего. Тройка огня. Это ваши идеи, это то, что вы хотите воплотить буквально в жизнь. И если мы с вами говорим о именно этой колоде добра, о чем передает, какие энергии эта карта? Расширение возможностей, мои дорогие, и достижения. И я могу предположить, что ваш труд или то, что вы организовывали, адаптировали именно в январе, уже получает прекрасное продолжение в феврале. Может быть, будут проведены какие-то важные согласования, или для вас какая-то тема станет очевидна, уходят сомнения, уходят наши, знаете, как, может быть, и внутренний страх, а стоит это продолжать или нет, а получится или не получится. Перед вами, по сути дела, горизонты будущего.
Да, любая тройка– это своеобразное обучение, и вы можете в феврале прийти к выводу, что мне не хватает каких-то знаний. И здесь у каждого по-разному. У кого-то знаний не хватает, как водить автомобиль, у кого-то не хватает, будет изучать языки, кто-то из вас новое направление возьмет в плане новых цифровых технологий или сферы IT, сферы интернета. Здесь потому что, когда выпадают огонь, или назовем это жезлы, дела, работа, бизнес, документы, какие-то важные согласования и деньги. Опять же, вот те планы, намерения и цели, как были по королю Земли, они продолжаются. И они где-то преувеличиваются, переводятся в какой-то новый формат будущего. Но в феврале все же тройка огня, она подразумевает, что, ну, может быть, не так идет все быстро, как вы бы этого хотели. Будущее, да, оно уже у нас на пороге, или мы подошли к этому порогу. Но мы словно проверяем, все ли мы взяли в это самое будущее. Поэтому некоторая заминка февраля, все же она может присутствовать. Давайте я достану дополнительные карты. И эта колода мне очень нравится тем, что она в значениях своих перекликается, пусть и не в каждой карте, но во многих перекликается с колодой герметического Таро. Немного другие значения. Итак, мы ведь говорим с вами о каком-то материальном успехе или о том, что будет осязаемо именно в нашей жизни. Полгода мы рассматриваем энергии. Так вот, февраль. С чем это может быть связано? Вот это тройка огня. Королева Пентаклей. Опять же, мои дорогие, король Земли. Это и есть король Пентаклей, королева Пентаклей. На кону личная жизнь, взаимоотношения с близким человеком. Это ваши домашние, это ваши дети. И все, что вот с вашей семьей, все вопросы перекликаются, или, может быть, с родственниками. Но сюда же будут вопросы подходить там, где вы проживаете, или где вы намереваетесь проживать. Для кого-то из вас это построение вашего бизнеса, личного дела, вашего творчества, или монетизация такового, или ремесла, к примеру. Или вы можете изучать, добавлять себе новых навыков, потому что есть какой-то проект. Как раз по королеве Пентаклей это и та, которая из любого хаоса умеет создать порядок. Вы будете действительно как организовывать, адаптировать себя. И в феврале вы, видимо, продолжите то, чем вы занимались в январе. Но могут появиться новые планы или с учетом старых каких-то договоренностей, целей, вы как раз рассмотрите, что вот знаний не хватает или не хватает каких-то навыков. Тогда будете изучать навыки, но у вас все получится. Вообще, февраль, энергетика, если выпадает королева Пентаклей, добрый месяц с добрыми энергиями. Причем продолжение января, как продолжение следует, счастливое продолжение, карта любви, личная жизнь. А может быть, это вы с любимым человеком будете планировать свое будущее, мои дорогие тельцы. Для тех, кто один или одна, в феврале прекрасное время, может быть, и в январе, кстати, тоже. Встретить свою любовь, карта любви. Или окончательно принять решение, я завершаю одиночество. Будьте внимательны. Давайте мы с вами откроем, что же у вас в марте. Март месяц, он такой, когда у нас очень много планов, мы много чего хотим совершить. Но для этого много нет еще основательных предпосылок. Или, может быть, как нет какой-то базы. Поэтому карта нам говорит о том, что мы где-то можем находиться во власти нашего воображения, фантазии. По сути дела, создаем себе и еще какой-то выбор. Может быть, это будет связано и с внешними событиями, но если мы рассматриваем с позиции позитивной психологии, о чем нам говорит семерка воды в этой колоде. Мы должны быть менее жесткими, менее настойчивыми, кстати. Не выносить какие-то вердикты. Нам придется договариваться с разными людьми. Вам придется сама энергетика марта месяца, когда вам нужно проявить гибкость, чтобы ваше какое-то намерение, цель было осуществимо. Мы можем где-то неосторожным словом, фразой себе навредить, и поэтому мы здесь больше наблюдаем. Вот правда, не торопитесь куда-то в марте. Возможно, те дела, которые у вас стояли с января месяца на повестке, или то, что вы себе наметили с февраля месяца, чем вы будете заниматься. Здесь тоже нужен гибкий, опять же, подход, потому что не происходит что-то быстро, молниеносно. Вас могут огружать как разные люди. Вы можете находиться в каком-то новом социуме. Для вас еще будут какие-то моменты, когда просто вот ваше наблюдение, терпение к некоторым
вопросам, решению дел или каким-то событиям. Это будут более добрые энергии, чем вы, ну, где-то поторопитесь и, может быть, одним махом, желая решить все вопросы, буквально можете себе навредить. Давайте я раскрою эту карту. Поэтому гибкость, мои дорогие, может быть некоторая даже пауза, семерка воды. Есть, конечно, значение, когда мы должны делать выбор. Может быть, для кого-то из вас и выбор вроде бы желанен, но сделать его сложно. Вот давайте мы узнаем на второй колоде. Вообще это для вас тройка пентаклей, мои дорогие, это реальная работа, посмотрите, и тройка это всегда будущее, это уже не прошлое. Ну, наверное, все то, что я перечислила, по вот те значения по семерке воды для вас действительно важно, вы отстраиваете свое благополучие, кто-то может быть на новом месте, кто-то в новых условиях, при новых обстоятельствах, а кто-то для себя рассматривает новое творчество, новое ремесло. Или пусть это вы не рассматриваете как новую профессию, вы обладаете своей надежной профессией, в которой вы профессионал, но значит на работе могут быть изменения. Вам, кстати, мои дорогие тельцы, может сложиться очень добрая оказия для того, чтобы задуматься всерьез о построении карьеры. Но здесь уже это карта приобретения новых навыков и сдачи экзаменов. Реальная работа, она присутствует. Без работы телец точно в марте не останется, и вам будет нравиться чем-то заниматься. Вам что-то нужно обязательно продолжить. А внешние ситуации, обстоятельства могут напоминать выбор. А вам будет важно, опять же, продолжать. Поэтому вердиктов точно не выносим, даже если сложно с чем-то определиться. Вот вам советуют королева жезлов. Конечно, я не исключаю, что кто-то из вас может столкнуться с человеком, который рожден под знаком зодиака стихии огня. Овен, лев, стрелец. Или это может быть очень приятный, притягательный человек, который вам интересен за счет своей, ну, другой какой-то энергетики, либо это тот человек, который в нем чувствуется лидерство. Вы можете, как брать пример с такого человека, есть такой пункт. Вы, к примеру, можете столкнуться с тем, что вы хотите решить какой-то вопрос, и тогда эта карта будет говорить об очень осторожном человеке, который где-то помогает вам решить ваши намерения или какие-то вопросы, проблемы, но вам он тоже не говорит, что, допустим, я тебе помогу, это вот есть такое, но вот это помогу не звучит в контексте, как я это уже сделал. То есть есть какая-то неопределенность еще все равно. Может быть, поэтому семерка воды и говорит, ты наблюдай. Энергетика королевы жезлов, она такова, что она прошла, эта королева, долгий путь проб и ошибок. И ее вот эти ошибки заставляют действовать осторожно. Не случайно нам пума, словно кошка большая, черная, и это как некоторая тайна. И, кстати, королева жезлов умеет хранить тайны, как свои, так и чужие. И несмотря на жезлы, кто-то из вас будет обращаться, к примеру, к адвокату, к юристу, к такому человеку, который может как раз вам помочь разрулить тот или иной вопрос, но, может быть, не все вопросы даже лежат в компетенции этого человека. Тут может быть какая-то помощь или взаимодействие, и неважно, что у нас королева, это может быть и мужчина в таких энергиях, но будет проигрываться тогда то, что вам не скажут наверняка «да». Вам скорее могут сказать «я попробую». И это не должно вас где-то тоже останавливать. И тогда, если мы уже в целом рассматриваем эту карту, концепцию энергии, и вы будете в таких же энергиях. Ни да, ни нет. Вердикты мы не выносим. Что же это еще может быть на март месяц? Карта великой мощи или великой силы, девятка жезлов, и заканчивается у вас период ограничений. Это точно по Урану, который долгое время был в вашем знаке зодиака, и в феврале он переходит в прямое движение. И для вас как раз февраль и март могут быть теми месяцами, когда какие-то перемены закрутят вас самих. Но вот эта сила или сильная позиция, она должна быть продумана до мелочей. И здесь карта советует. Да, вот период какой-то ограничений, телец у тебя заканчивается. Ты сейчас очень ресурсен, но тебе нужно очень хорошо, четко понимать, куда ты будешь прикладывать свои силы.
на что ты будешь себя растрачивать. И с одной стороны, мы не должны упустить какую-то возможность, но мы не должны прошляпить и какую-то опасность. Поэтому неторопливость – это где-то добрые энергии для вас, мои дорогие тельцы. Не торопитесь выносить вердикты. Продолжайте что-то свое, то, что вы себе наметили. А то, что вам еще пока непонятно, может быть, и обратиться к какому-то специалисту или самому найти нужную информацию. Но нет, не спешить, вот это точно. С места в карьер не торопиться. На кону в марте ваше солнце. И от того, как вы взаимодействуете с людьми или решите какой-то вопрос, вы как сдаете вот этот экзамен. Для кого-то из вас это буквально будет сдача экзамена. Может быть, это были какие-то курсы или то или иное обучение. У кого-то напрямую с экзаменационной порой может совпасть. Но это еще и жизненный экзамен. И тогда энергии Вселенной вас словно могут проверять на стойкость, выдержку, терпение и действовать правильно, грамотно, четко и где-то честно. Вот все сразу будет для вас важно. Но самое главное, принцип «самому себе не навреди». Давайте откроем следующую карту, и это у нас апрель. Вестник воды. Очень добрая энергия, обратите внимание, тут перед вами открываются новые возможности. Вот этот конек золотой, морской, раньше использовали как символ процветания, благополучия, материального успеха. Для кого-то из вас это может быть добрая дружба, продолжение партнерских отношений. Причем это те партнерские отношения, когда вы видите общую цель. Вообще в этой колоде это карта праздника. Поэтому апрель месяц, вдохновляющий месяц, общие энергии добрые, и у кого-то это проиграется, возможно, как ваша личная жизнь, а для кого-то это партнерство в вашем бизнесе или по тем намерениям, целям, которые вы себе поставите, мои дорогие тельцы, начиная с февраля. Правда, у кого-то вопрос, которому вы, может быть, и с января удивляете внимание, постепенно развивается. И даже если есть какие-то недопонимания или есть какие-то недоговоренности, сомнения, постепенно, правда, все встает на свои места. И апрель может быть очень радостным и приятным месяцем для вас. Давайте узнаем энергии мая. А вот в мае нам, скорее всего, придется держать баланс. Обратите внимание, нам по пятерке воздуха, правда, что-то может и не совсем не нравится. Наша девушка, которая изображена на карте, на пуантах, на канате танцует волшебный танец. Вокруг много птиц, и она, как бы подчеркивая свою легкость, и нам кажется со стороны, что, ей легко это сделать. Так вот, есть такой тонкий нюанс о том, даже если вам будет где-то тяжело, мои дорогие тельцы, не стоит об этом распространяться. Люди будут думать, что вам вообще все легко дается. Оставьте им их мысли. Но для вас это тот период, когда потребуется и выдержка, и буквально какая-то эквилибристика, сохранять равновесие. Мы не можем ни вправо, ни влево. Мы не можем пойти назад. Мы вынуждены смотреть только вперед и, самое главное, не смотреть вниз. Может быть какая-то ситуация, которая для вас несколько сложна психологически, и все же баланс придется держать, чтобы, к примеру, не разрушить прежние договоренности или, наоборот, правильно пробалансировать с ключевыми партнерами, неважно, в личной жизни или это будет касаться каких-то ваших достижений, может быть, это будет касаться руководителей. Буквально не создать какой-то конфликт. Будут, видимо, желания ваши разобраться по какому-то вопросу, потому что по этой карте тоже прописана некоторая напряженность. Но, наверное, оттолкнемся от того, что мы должны быть милосердны самими собой и должны быть справедливы. И поэтому вот эти птицы, которые нам показаны на карте, будет много новостей, будет много информации. Может быть, это сбивчивая какая-то информация, поэтому мы не можем чего-то изменить в мае, правда. Вам действительно может что-то не нравиться или кто-то не нравится. Но нет ведь однозначно чего-то плохого или однозначно хорошего. Есть то, как мы воспринимаем. Поэтому будьте честны сами с собой. Здесь как будто равновесие должно быть соблюдено в нас самих, даже если мы с чем-то не согласны.
Давайте я несколько раскрою. С чем же вы можете быть не согласны? Или, может быть, внешние какие-то события для вас создадут такой необходимый баланс? У вас на кону более чем что-то важное. Маг. Вы можете столкнуться с человеком, который, тоже где-то как маг. Но и ваши энергии, они тоже как у мага. Это может быть даже союз двух сильных людей, которые вынуждены договориться, но при этом союзе ни один другому не уступит никогда. Но договориться можно. Значит, есть какие-то общие интересы. Могут быть, как знаете, одно направление, когда вы можете с каким-то человеком видеть его, и это будет вас объединять, но на какой-то период мая месяца вам захочется сделать по-своему. И все же маг – это великий практик, материалист и дипломат, безусловно. Он не создаст для себя какой-то конфронтации, он выйдет из любого конфликта. И если мы рассмотрим с другой позиции пятерку воздуха, если к этому моменту у вас какой-то конфликт сложился, мои дорогие тельцы, то вы сможете как раз погасить любые конфликты, недоразумения, закопать буквально топор войны, или, может быть, в мае месяце что-то произойдет очень важное в вашей жизни, когда вы примете, возможно, даже Соломоново решение, но оно для вас откроет совершенно другие перспективы. Здесь в мае к вам приходят возможности, но совсем не тем путем, как вы это ожидали. Старший аркан, тем более маг. Будь готов к неожиданностям, телец. Вот где-то так. Давайте посмотрим, что же на июнь. Наверное, не случайно, раз май и все, что мы сказали. Следующий аркан, трансформация, так это называется, 13-й старший, обратите внимание. Как будто девочка держит, это не кто-нибудь, а это маленькая птичка Феникс, которая превращается в ее руках сразу в пепел, как будто сгорает, и тут же возрождается. И это происходит перед ее глазами. И она удивленно замерла, смотря на это волшебство. Может быть, какое-то волшебство в вашей жизни, может быть, что-то непознанное. Вот эта трансформация, которая идет совершенно незапланированно. Это могут быть внешние события, к которым вы где-то не готовы. Поэтому всегда эта карта говорит: не цепляйся за старое. Это тебе, телец, как этой птице Феникс, предстоит в июне месяце возродиться. И есть, конечно, по этой карте всегда окончание. Заканчивается то, что не может быть продолжено. Заканчивается то, что вам приносило боль и страдания. Заканчивается то, что вы долгое время, может быть, пытались осуществить, а здесь в июне вы окончательно придете к выводу, вообще не имеет смысла, или меня это больше не цепляет. Это должно быть как-то исключено из моей жизни. Само по себе время перемен у вас в июне. И карта говорит, смириться, может быть, с какими-то поражениями. Или с тем, что не в наших силах изменить. Может быть, кого-то поблагодарить, конкретно человека, что он был в нашей жизни, но смириться с его отсутствием и идти дальше. И здесь у каждого будет по-разному. Время подведения итогов и время перемен. И здесь вот эти изменения вы прочувствуете наиболее активно где-то. Может быть, в мае даже какие-то предпосылки будут. Но июнь – это месяц трансформации. Это может быть месяц кульминационного завершения и одновременно возрождения. С чем или с какими... В каких областях жизни, сферах жизни, с какими энергиями это может быть связано. Хотя ведь старший аркан, он не говорит, какая сфера жизни. У каждого будет своя концепция. Но чего это может касаться? Знаете, вы могли прежде столкнуться с каким-то отчаянием и жестокостью. Именно девятка мечей нам будет говорить о том, что против вас была какая-то применена сила, та, которая вас где-то обезоруживала, вас становила, может быть, действительно на колени, вы не могли на это воздействовать, может быть, для кого-то это было в прежнем формате жизни, какое-то отчаяние из-за предательства близких людей. Но вот это все завершается, по сути дела. Вы можете в июне анализировать свою жизнь, оглядываясь назад, вспоминать где-то какие-то грустные периоды своей жизни
И вспоминать вы будете в том формате, как же вам все-таки удалось пройти вот этот сложный период или буквально удалось выстоять после отчаяния или какой-то жестокости. Но это уже завершено. И ваша задача возродиться, как птица Феникс. Что это будет еще? Вы должны, видимо, подвести вот этот итог. Да, смотрите как, мои дорогие тельцы. Уходит отчаяние или жестокость. Уходят наши сомнения. Может быть, то, с чем вы столкнулись. У кого-то это могли быть в прошлом ситуации непреодолимой силы, когда, правда, вы не могли ничего изменить. Вам пришлось принять ту правду, ту реальность, которая присутствует. Все, тут не до обсуждений и время не до эмоций, но какой-то период вам после этого пережитого момента, пункта какого-то тяжелого, вам пришлось пройти словно в темноте или с какой-то как болевая точка внутри вас самих. И это не может пройти быстро. Так вот, в июне месяце, это правда время возрождения, уходит, заканчивается отчаяние или жестокость. И туз кубков – любовь, радость, новые возможности и словно по судьбе. А еще это как прообраз мира, на самом деле так. Прообраз мира гармонии в нашей душе. Но я же даже могу предположить, что более спокойная обстановка для всех нас именно через обстоятельства придет, мои дорогие тельцы, когда что-то будет проясняться, да, будет что-то и заканчиваться, потребует от нас новых энергий, потому что птица Феникс и такое возрождение, оно не проходит легко и просто, но возможности, которые уже практически у вас на пороге и вас ждут, они того стоят, чтобы верить в доброе будущее, верить в самих себя, верить в любовь, верить в искренность, верить в то, что вы на самом деле будете счастливы. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые тельцы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.